Чуваки, как угнать за 60 секунд поезд? Сейчас я покажу, как его угнать можно. Вот так вот. Забегаешь, пока никто не видит, короче. А где здесь коробка передач? И все, и поперли. Блин, вообще красиво. Здесь какое-то новогоднее настроение такое. О, блин. Вообще красиво. Смотрите, опа. Башмаки вот какие. В общем, что, такси по городу недорого. У нас здесь прям можно, здесь пара будет сидеть, там пара сидеть будет, здесь пара сидеть. И здесь это Шумахер номер 1 будет сидеть вот здесь вот. Вот в этом люкс номере. Хочу еще поздравить. Сегодня 10 числа, 10 января, у моего двоюродного брата, его, кстати, зовут Серега Царев. Он тоже, короче, из Мордовии. Также его назвали, только отчество другое у него. Хочу поздравить с 18-летием. В общем, Серега, давай, как ты хотел, отучись и по специальности работай. Но он там, короче, хочет отучиться на, как правильно сказать, актерское мастерство, что-то такое он пошел. Ну, он офигенный музыкант, вы его видели, у Билла, когда приезжал к нам в Мордовию, он на гитаре там что-то играл. Ну, это я его учил на гитаре играть в свое время. Вот, он более-менее поднатаскал его. Вот, сейчас, и после этой видюшки я скину его фоточку там, и переход на его канал, YouTube канал. У него есть свой YouTube канал, там несколько видюшек, я сам не смотрел, они так себе получились. Вот. Ну, в принципе, смотреть можно. Что, сегодня, ну, небольшого такого ремонтики, короче. Заметры гидроцилиндра, вот данного вот такого. Буду устанавливать его на Мкадор 211. Короче, этот гидроцилиндр должен вот здесь стоять у меня, на этом месте. Этим самым гидроцилиндром я могу оцепить ковш, подцепить щетку, подцепить туда что угодно, хоть телегу. Шучу, телегу нет, а вот ковш, щетка, что там еще, я не знаю. Вилы можно подсоединить. В общем, ему там 3 этого гидроцилиндра идут манжеты есть. И вот моему хана пришел, он потек. Ну ничего, вот, заменяем. В общем, в общаге. В общем, братан спит, будить не буду его. Пока он спит, я ему пельмешки сварганю. Вот. Кастрюля моя с Мордовии, я ее подписал. Це есть там, что у всех почти такие кастрюли. Все, пельменьки готовы. Пока Колян спит, можно есть. Ну, мы ему сделаем потом попозже, маленькая осталась, маленькая тоже сделаем. Да, Колян? Колян проснулся, кажись.